Мне кажется, мужчины собаки, а женщины кошки. Мне правда кажется, что в этом есть смысл, потому что мы такие: о, мясо, шашлыки, очень люблю, быстрые машины, да, заебись, отлично, футбол, мячик, туда-сюда, трахаться, очень нравится. А девчонки такие: отъебись. Хочу иду, блядь, хочу не иду. Мне похуй, ты мне не хозяин в целом.